Иоганн Кристоф Фридрих фон Шиллер, немецкий поэт, философ, теоретик искусства и драматург, профессор истории и военный врач. Россия может быть побеждена только Россией. Слова пустые сердца не облегчат. Против глупостей бессильны даже боги. Если хочешь познать самого себя, то посмотри, как это делают другие. Если же хочешь других понять, то посмотри в свое собственное сердце. Честность красит звание любое. Красота – тоже добродетель, красивая женщина не может иметь недостатков. Истина – зеркало, отражение которого невыносимо для притворства и лицемерия. В том и состоит пагубность дурного поступка, что он таит в себе зародыш новых мерзостей. Горе наступившее легче, нежели ожидаемое, нагрянувшему горю есть конец, страх же перед грядущим горем не знает границ. Одного вдохновения для поэта недостаточно, требуется вдохновение развитого ума. Дорог мне друг, но и враг полезен быть может, друг укажет, на что я способен, враг же научит, как мне поступать. Крутой правитель властвует недолго. Позор той нации, которой жаль все положить за честь свою. Дилетант принимает темное за глубокое, дикое, за мощное, неопределенное, за бесконечное, бессмысленное, за сверхчувственное. Лучше страшный конец, чем бесконечный страх. Любовь и голод правят миром. На удочке золотой немало добродетелей погибло. Добродетель может быть суровой, но она никогда не бывает жестокой, никогда не бывает бесчеловечной. Лишь беда великой души благородство испытывает. Как для одних наука кажется небесною богиней, так для других – коровой жирною, что масло им дает. Горе мне, если мои убеждения будут колебаться в зависимости от биения моего сердца. Искусство оказывает нравственное действие не только потому, что доставляет наслаждение путем нравственных средств, но и потому, что наслаждение, доставляемое искусством, служит само путем к нравственности. Если я ненавижу, я отнимаю у себя нечто. Если я люблю, я обогащаю себя тем, что я люблю. Человеконенавистничество – медленное самоубийство. Себелюбие – величайшая нищета живого создания.
Из слов человека можно только заключить, каким он намерен казаться, но каков он на самом деле, приходится угадывать по его мимике и ужимкам при высказывании слов, по тем движениям, которые он делает нехотя. Глупец тот, кто бросает дело на полдороги и смотрит, разинув рот, со стороны, что из всего этого выйдет. Любовь единственная в природе, где даже сила воображения не находит дна и не видит предела. Не в годах, в полноте жизни, вот в чем ценность бытия. Любовь быть хочет жертвою свободной. Человеконенавистничество – медленное самоубийство. Себелюбие – величайшая нищета живого создания. Свободным от страданий еще никто не рождался. Нередко в жизни бывают случаи, когда умно не слишком умным быть. Если меня спросят, почему в моем сердце нет никакой религии, то я отвечу, что я утратил ее по вине самой же религии. Родители меньше всего прощают своим детям те пороки, которые они сами им привили. Мерилом справедливости не может быть большинство голосов. Человек вырастает по мере того, как растут его цели. Едва ли принципы могут сохранить в большей чистоте целомудренность души, чем сохраняется любовью благородство сердца. Часто, когда принципы еще ведут борьбу, любовь уже одержала за них победу. Любовь дарит навсегда, эгоизм дает лишь в долг. Благодарность забывчивее всего. В лице своих богов человек рисует свой собственный портрет. Утраченную минуту не может вернуть даже сама вечность. Сильнее всех побед – прощение. Враг повергнутый может еще оправиться, примиренный же вполне побежден. Не бойся смятения вокруг, но бойся смятения внутри себя. Истина ничуть не страдает от того, что кто-то ее не признает. Когда мы страстно любим того, кто заслуживает нашего презрения, мы болезненно ощущаем оковы природы. Тесен мир, мозг же человека необъятен. Ловкость плута не искупает собою плутовства, но мошенничество в большом размере всегда возвышает мошенника. Опорожнить чужой карман постыдно, утаить миллион дерзко, но похитить корону – дело бесконечно великое. Стыд становится тем меньше, чем больше бывает порок.
Верная любовь помогает переносить все тяготы. Самые прекрасные сны о свободе снятся в тюрьме. Только тот может любить добро, кто способен от всей души непримиримо ненавидеть зло. Фридрих Шиллер. Цитаты и афоризмы. Напишите, пожалуйста, в комментарии, какая из цитат вам больше всего понравилась. Пожалуйста, не забудьте поставить лайк и подписаться на наш канал.